И Ты снимаешь, брат? Да конечно, наконец. Приходи сегодня в 9 часов в храм на службу. Снимаем нормально, нормально. Если можешь. Или завтра в 9 часов утра воскресенье на службу в храм здесь. Я буду служить прихожанином. Да? Буду петь молиться. За тебя. Брат. Приходи. Давай. С друзьями, с родственниками. Я помолюсь за вас. Он, Базара он, нет. Если нужно я помогу вам всем. Базара нет. Я приехал в этот город для того, чтобы поднять его. Брат, здесь самый лучший город в России, самые добрые люди, самые порядочные, самые честные, самые красивые девушки, самые порядочные парни. Базара если... нет. Так что, брат, через 4 года, через 5 точнее, город спасдание будет столицей России. А Москва не вопрос, не вопрос. А Москву сажут татары. Не вопрос.